Нам понадобится тонкое полотенце, махровое полотенце. И вот я взяла шарфик, чтобы потом укутать. Толстые перчатки, можно любые тканевые. И хозяйственные перчатки сверху надеть. Это для того, чтобы не обжечься, потому что вода у нас будет вода очень горячая. Это кипяток, почти кипящая вода, 80 градусов. Очень быстро окунаем в кипяток воду, полотенце. Очень быстро окунаем в кипяток полотенце. И очень быстро отжимаем. Быстро, чтобы не